Всем привет! Это цеховые будни. Мы будем красить и собирать шкаф, который покрасит наш замечательный маляр Александр. Да, цвет будет интересный, это RAL 6021. Его я покажу. Прошу обратить внимание на фасад. Смотрите, какая интересная фрезеровка. Когда это все покрасится, это будет выглядеть лучше, чем фабрика, потому что это ручная работа, очень качественная. Я думаю, что в конце будет вау-эффект. На данном этапе у нас происходит процесс мотовки. Деталь уже закрыта изолятором. И сейчас будет покрываться белым грунтом. Здесь показан процесс покрытия грунтом. Грунт порозаполняющий для того, чтобы выровнять все неровности. Далее покрываем полиуретановой эмалью в 2 слоя. Волшебный процесс сборки. И наша мебель готова.